Шесть самых лучших способов. С вами Светлана из Флориды. Получила из Франции вот такое письмо. Сейчас в мире распространяется коклюш. Знаете ли вы какое-нибудь натуральное средство? Коклюш – это кашель. 6 самых лучших способов, и наверняка вы не обо всех знали. И если применять их все сразу, как тяжелую артиллерию, никакому кашлю не выжить. И коклюш быстро вылечится. Берем стакан и наливаем кипяток. Теперь берем чайную ложечку и пьем кипяток чайной ложечкой. Целыми днями вот таких стаканов полных нужно выпить 8 стаканов в день, как минимум. Пьете целыми днями, целый день. Питье кипятка ложечкой промывает вообще весь организм, разжижает все в организме, начиная от крови до мокроты, и выходит с кашлем, с мочой, с потом. Это очень хорошее средство. Этим способом лечат и простуды, и гриппы. Следующее средство – это компресс. Средство номер 2. Берем бутылку водки. Самогон тоже подойдет. Или спирт. Можно также взять медицинский спирт. Берем вот такую чашечку и берем обыкновенную марлю. Вот такую. Так как мы будем делать компресс, вот такого размера, как грудь. Ложим марлечку в эту чашку и заливаем спиртом. Или самогоном. Чтобы марля была вот так примерно влажная, чтобы с нее вот так чуть-чуть даже капало. Вот такая марля. Теперь берем пациента. Это делается все на ночь. Ложим его на живот. Ложим марлечку на спину, на легкие. Сверху прикладываем полиэтиленом. Пакетик разрезали магазинный. На полиэтилен ложим полотенце и укрываем больного теплым одеялом. И следим вот так 20 минут. После этого мы вытягиваем вот так пленку, марлечку вместе с потом, потому что больной вспотеет. И укрываем его одеялом, и вот так больной спит до утра. Очень хорошее средство. Алкоголь проникает сквозь кожу и убивает бактерии, которые находятся в легких и мешают нам дышать. Следующий способ, номер 3. Нужно полоскать горло. Дело в том, что все бактерии размножаются в горле, не в легких. Это потом они идут в легкие из горла. Поэтому горло должно быть чистым. И всю слизь нужно вымывать и выплевывать. Для этого берем стакан. Наливаем полстакана теплой воды. Берем соду и соль. По чайной ложке. Чайную ложку соды и чайную ложку соли. Размешиваем. И этим средством полоскаем горло. Выполаскиваем все бактерии, всю слизь, все из горла, чтобы горло было идеально чистым. И делаем это 10 раз в день. Промываем, вычищаем все горло, чтобы бактерии не размножались. Следующие ингаляции. Чтобы разжижить мокроту, которая собралась в бронхах и в легких, чтобы она хорошо отхаркивалась, нужно делать ингаляции. Для этого берем кипящий чайник или кастрюлю, журнал «Наука и жизнь», сворачиваем его трубочкой, чайник обворачиваем полотенчиком,
вставляем журнал и начинаем дышать паром. А в чайник добавляем также соду и соль, потому что пары соды размягчают содержимое бронхов. И дышим над паром. Следующее супернародное средство – это лук или еще лучше черная редька. Черной редьки у меня нету, я покажу, как делать с луком. То же самое, можно из лука делать. Берете луковицу и ножик. И вырезаете луковицу таким образом, чтобы можно было снять вот так крышечку, и там было углубление. Наливаем в нее воду, ставим луковицу в воду, чтобы корешки у нее были в воде. Берем сахар и чайной ложечкой насыпаем сахар в углубление луковицы. И по мере того, как луковица будет питаться водой, она будет растворять этот сахар, и будет образовываться сладкая водичка, сироп, смешанный с соком лука. Этот сироп взрослые должны пить по столовой ложке каждый час, а дети по чайной ложечке каждый час, пока не пройдет кашель. Очень хорошее средство. И последнее, самое лучшее средство, они все самые лучшие. Этим средством лечат туберкулезников в тубдиспансерах. Это средство помогает вылечить дырки в легких, а не только простой кашель. А уж простой кашель вообще под силу ему. И средство это очень вкусное, понравится каждому. Вот такие кусочки шоколада для тех, кто кашляет. Нужно брать вот такой кусочек, кушать и запивать теплым молоком. Кстати, я передаю привет в конце видео, так что воспользуйтесь этим и дайте мне знать, из какой страны вы меня смотрите, чтобы я могла передать приветик и вам в моем следующем видео. Шоколадный рецепт. Берем 100 грамм сливочного масла и 100 грамм самого простого шоколада. Берем кастрюльку и делаем водяную баню. Наливаем немного водички, ложим туда масло, шоколад и 3 столовых ложки какао. Расплавляем все на водяной бане и разливаем по формочкам или просто можно налить в стакан или в баночку. Получится вот такое шоколадное масло от кашля. Немного охлаждаем. И если у нас кубики, то мы выкладываем на тарелку или же можно просто в миске и есть его ложкой, но обязательно нужно запивать теплым молоком. Сегодняшнее приветствие Рахимджону Махмудову из Ташкента, Узбекистана, и Светлане Холупенко из Калуги. Всего хорошего, друзья! Жду вас завтра на новое видео. Пока!